Как называется процесс, при котором живые организмы с помощью света синтезируют органические вещества? Фотосинтез. Как называется символический персонаж, наблюдающий за тоталитарным обществом в романе 1984? Большой брат. Как называется крупнейшая в мире система коралловых рифов у берегов Австралии, настолько масштабная, что видна даже из космоса? Большой барьерный риф. Как называется французский способ приготовления, при котором мясо долго и медленно томят в жире? Конфи. Как называется основной источник энергии для глубоководных экосистем, где нет солнечного света? Хемосинтез.